Вот, они мягенькие. Он прям так по столу стучит, чтобы я дала. Они мягенькие, девочки. Вкусненькие. Ну как, ему вкусненько, мне это слишком, как будто вот я откусила реально вкус зерна какой-то. И откуда тут волос? Срочно надо убирать. Откуда волос? Пойду сейчас волосы соберу, девочки. Голову помыла и не хожу с распущенными волосами, потому что не люблю, когда волосы валяются. Видите, как он ест? Ему как нравится. Он сам еще ломает, а потом ест. Вкусно, да, Стоя? Вкусно тебе, Стоя? Вкусненько. Ну, короче, ест как может, но суть в том, что съедает в итоге. Ну, пусть ест как хочет.